По причинах развода она сказала: молодое тело хочет молодое тело. Леночка, говорит Зебров, это ко мне не относится. У меня этих молодых тел было больше, чем у собаки Блох. Я хотел от Полины детей, парировал Дмитрий. Ну при чем здесь ты? Ты же мужчина. Ты мужчина, у тебя было много таких молодых тел, но у тебя и жена была молодая, на 30 лет моложе. Поэтому ты и остальных рассматривал как блох, потому что у тебя была жена с детьми дома. Поэтому остальные для тебя были как блохи, как ты говоришь, у собаки. А у Полины было наоборот. Она жила со старым пердуном, который на 30 лет старше ее, который ей противил. И правильно Прокла говорит, что молодое тело ищет молодое тело. Дальше Дебров рассказал, как после развода поделили имущество. Весь автопарк, жилье городское по линии. Мне только загородный дом на Рублевке. Видите, то есть она еще получила весь автопарк и городское жилье, а у них там квартира или две даже. А видите, а нам Полина сидела у Джугелии и у Малахова, лила слезки и кричала: мне ничего. И даже не только у Джугелии, и у Собчак, и у Малахова, где она только не ходила, не шарилась, да. И вот в последних интервью, я вам цитирую ее постоянно, она заявляет: я ушла вообще ни с чем, все ему оставила, тащила все на себе и все ему оставила. А нет, смотрите, видите, что вырисовывается? Не такая уж она и бедняжечка такая, вся такая благородная, да? Прям негде печать на ней поставить клеймо, что благородная девица. Вот. Весь автопарк, говорит Зебров, жилье городское по линии. Мне только загородный дом на Рублевке, потому что в этом доме все до последнего гвоздя оплачено моими деньгами. Полина в это время не работала, кроме того, я даю деньги на детей, любую сумму, которую она попросит. Кстати, детей тоже поделили. Старший сын Саша живет с отцом, младшая Федора и Илья с Полиной, ее любовником Ромой. Дети не жалуются, и все-таки семейная Санта-Барбара им далась нелегко. Ну, вот это такие, значит, основные тезисы, да, которые говорил Дебров в разговоре с Полиной Дебровой. Что мне хочется вообще сказать по этому поводу? Ну, я уже сказала, да, по ходу, что Дебров заблуждался. Зебров заблуждается до сих пор, он не хочет видеть очевидное, не хочет верить в очевидное, хотя, я говорю, даже если близкие, там, родственники, там, кто там, друзья, там, соседи по Рублевке ему не хотели лично говорить, что дурак, посмотри, старый дурак, что вот она тебе изменяла 8 лет, вот, а ты продолжаешь верить, что она чистая такая невинная, но он же читает СМИ, он же следит за блогерами, как он говорит, да, он же их там цитировал, глистами обзывал и прочее, от Овсика фасолью. То есть, значит, он следит, что говорят блогеры, что пишут СМИ, да, какую информацию доносят источники близкие к этой паре, да, и то, что они говорят на интервью. Ну, конечно, они гнут свою линию, что мы такие честные, мы друг друга только встретили после развода. После того, как встретили, сразу поняли, что созданы друг для друга, да, так резко там развелись вот в сентябре и уже в ноябре сошлись, поняли, что не могут жить друг без друга. Нет, это все сказки. И Дебров в эту сказку продолжает верить, продолжает, значит, никто ему об этом не говорит. И я так думаю, что даже если и говорит, у него своя версия, вот которую он сейчас озвучил, да, он находится в таких розовых очках, опять же, продолжает верить. Ну, хорошо, пусть он ее боготворит, она, значит, действительно, может быть, он был счастлив, как он говорит, я в это верю, что он был с ней счастлив, что ему хочется верить в лучшее, окей, пускай он в это верит, но, может быть, ему
Это греет душу, да, в какой-то холодный, как говорится, дождливый день, когда он смотрит из своего окна, попивая какой-то, значит, горячий чаек или чаек с лекарством от сердца. Он смотрит, потому что горячительное вряд ли ему можно, да, в его таком, значит, преклонном возрасте. Хотя, может, и добавляет туда коньячок, кто знает, кто знает. Может, он туда чуть-чуть коньячка добавит, так смотрит, подойдет, смотрит на тот дом, смотрит, может быть, окно выходит на спальню, где в это время, может быть, даже не занавешивая шторы, Диброва и Товстик предаются своей страстной и пламенной любви. Да, может быть, ему греет душу вот эти его надежды, что скоро она разочаруется в этом молодом пердуне и снова вернется к старому. Ну, как показывает практика, вот, не вернется она к нему. Она к нему не вернется. Даже если бы не было Товстика, даже она сама это говорила еще Джугелии, она сказала, что если бы даже не было романа, она бы ушла в никуда. Она сама об этом говорила. И вообще, как показывает практика, она ушла даже не к роману. Роман просто был для нее этим спасательным жилетом или спасательным кругом, да, то есть она уже просто ей не хотелось. Она ждала, когда он там окочурится, а он, смотрите, там один инсульт выкарабкался, второй инсульт выкарабкался, третий инсульт, он снова до сих пор как бы живет, здравствует и не собирается никуда уходить, как говорится. Вы поняли, да, о чем я говорю? То есть она посмотрела, что еще как минимум лет 16 надо будет ждать, как минимум, а может и все 20, а может быть и 30. Она сказала, ну нет, мои, значит, молодые годы я себе поставила силикон. Для кого я его ставила? Для кого? Вот это молодое шикарное тело, так думала Полина Диброва, пропадает зря. И поэтому она бы ушла все равно, и не вернется она, потому что дети уже практически вот через пару лет станут совершеннолетними, то есть разойдутся кто куда, ну вряд ли они будут там жить в этом таборе бесконечно, пойдут учиться, займутся своей жизнью, да, то есть детей уже, она и раньше особо ими не занималась, там мамки, няньки нанятые, да, гувернантки и прочее, как мы видим, да, а она как порхала, как стрекоза, так и до сих пор порхает. Поэтому даже когда придет тот момент, когда Товстик захочет с ней разойтись, когда ему это вот тоже надоест, это вот свистопляска, да, то она не вернется уже к старому. Ей, ну, все, куда? Ну, вы бы возвращались. Нет, там уже все пахнет плесенью, да, то есть ей уже это навевает тоску, ее уже это все раздражает. Это для нее уже пройденный этап. И она туда не вернется. Вот, потому что, ну, она уже последние 8 лет, мы так понимаем, она уже еле скрипя сердце жила, да, скрипя зубами, как говорят, поворачиваясь, значит, к стенке, наверное, уже мечтала, когда это все закончится, да, и куда бы ей вот сделать драпака, но так как подходящей кандидатуры не было, потому что это же надо, потому что женщина, она обычно никуда не уходит, особенно если у нее дети есть маленькие, да, то есть она обычно подготавливает какой-то плацдарм, а потом уже уходит, да, а тем более с детьми. Так и здесь получилось. А потом ее дети уже связывать не будут. То есть ей никакого резона возвращаться к этому старому пердуну не будет. Она его уже не переваривает. Это видно из всех ее интервью. Ну, конечно, она говорит о нем только хорошее, потому что он смотрит за их детьми, когда они там уезжают. Он дает столько денег, сколько нужно. Он помогает им в учебе, помогает становиться на ноги. Тем более это пацаны, которым нужен, да, отец. Естественно, что она о нем будет говорить только хорошее, но в ее словах нету уже любви и тяги. Она не вернется туда. Даже если она разойдется с этим Товстиком, я думаю, что
ей хватит там уже, когда дети вырастут, их содержать не надо будет, ей хватит с того же клуба Дибровых арендовать какую-то хатку себе, да, если не эту, то другую, даже на Рублевке. В худшем случае у нее есть квартира, как он сказал, что отдавал квартиры, да, которая там числится на кого, на детей или на кого. Вот. В квартиру в Москве подешевле, поменьше, а не на Рублевке. И будет она жить одна, потому что она привыкла летать, петь, танцевать. А что ей? Вернуться для того, чтобы ухаживать еще более стареющим. Через лет пяток тебе уже будет 70 лет, да, 70, к 70-летнему возвращаться. Ну, если она еще в полном рассвете, ей сейчас 36, через 5 лет ей будет чуть-чуть, немножечко за 40. Вот. А как это, кто там, Сердючка или кто поет? Если вам немного за 30, вы тоже можете выйти замуж за принца. И она в это верит. Ну что ей? Она пойдет нового принца искать. Ей же не 70 лет, что она прям уже и некуда будет идти. Значит, ну давай я к тебе вернусь, будем доживать. Вот. Поэтому я думаю, что этого не произойдет. И Дибров, я не понимаю, почему он на это надеется, что она к нему вернется, да, в каких-то витает облаках уж старый вот этот вот пердун, как говорится. Тем более у него Гусева это, да, он там рассказывает, как им хорошо, как они нашли там друг друга. Значит, и Гусева не особо там, да, возбуждает. Ну, странно, короче. То есть получается то, что с Гусевой это уже никакие не отношения, а так просто чисто для пиара. Ты пиаришься, рассказываешь, как вам все замечательно, хорошо и просто. Поэтому наводит на мысли.